Здравствуйте, с вами новостная служба Центральноазиатского телеканала. В студии Андрей Рябченко, и сегодня в программе. Таджикистан подсчитывает ущерб после землетрясения, убитые камнепадами, десятки раненых и сотни разрушенных домов. Трещины в стенах и обвалившиеся строения. Кыргызстан тоже пострадал от Мургабского землетрясения. Прорывоопасный Сарес. Местные жители сообщают об увеличении трещин в дамбе, сдерживающей напор озера. Ссора во время чумы. На киргизско-таджикской границе местные жители закидали друг друга камнями. Беглый таджикский полковник Гулмурод Халимов жив, но стал инвалидом, и больше ИГИЛ не нужен. В Таджикистане подсчитывают ущерб от вчерашнего землетрясения, случившегося на востоке республики в Мургабском и Рушанском районах. Уже точно известно, есть разрушения в частном секторе в высокогорных районах и жертвы среди населения. Толчки в 7 баллов, что произошли вчера, классифицируются как сильное землетрясение. И если бы эпицентр располагался в более населенных местах, например, в Душанбе, жертв было бы неисчислимо больше. Накануне в 12:50 по местному времени произошел подземный удар стихии, сила которого превысила 7 баллов. За основным толчком последовало 10 авторшоков, часть из которых тоже была весьма значительной интенсивности и в свою очередь принесли дополнительные разрушения. По данным правительства Таджикистана, погибло как минимум 2 человека. Они находились в машинах на горных дорогах, которые накрыло сошедшими со скал камнепадами. На автодороге Душанбе-Харок под камнепадом погиб водитель грузовика «Дулан», житель города Нурек Джони Ганиев. На трассе Рушан-Бартан в Горном Бадахшане под валунами оказалась милицейская машина. Погиб 1 сотрудник правопорядков. Еще 3 силовиков, которые находились в машине, получили травмы различной степени тяжести. По информации МЧС, ранения получило 13 человек. Все они госпитализированы в районные и областные больницы. Также на Памире разрушено свыше 500 домов. Наиболее пострадавшим от землетрясения является Бартангское ущелье Рушанского района. Картина катастрофических последствий толчков постоянно обновляется. К сожалению, количество пострадавших и разрушений только растет. Оперативная информация к этому часу от пресс-секретаря МЧС Таджикистана Арифа Назимова. По предварительным данным, которые мы располагаем, в результате землетрясения на территории Горно-Бадахшанской автономной области зафиксировано многочисленные разрушения. Больше всего разрушений наблюдается в Мургабском и Рушанском районах. В общей сложности по Горно-Бадахшанской автономной области разрушены около 500 зданий, 10 человек пострадали. В настоящий момент сотрудниками МЧС Таджикистана насчитывается ущерб от катастрофы. Из-за продолжения толчков население самостоятельно эвакуировалось в безопасное место. По поручению президента Рахмона образована правительственная комиссия по устранению последствий стихии в Горно-Бадахшанской автономной области. Комиссию возглавил вице-премьер Азим Ибрахим. В нее вошли также министры здравоохранения и социальной защиты, транспорта, главы МЧС и агентства по материальным запасам. Эмомали Рахмон поставил задачу в срочном порядке обеспечить временным жильем людей, оставшихся без крова, предоставить им зимнюю одежду, обеспечить питанием и всем другим необходимым. Комиссия незамедлительно выехала на место природной катастрофы. Между тем, разрушения от Мургабского землетрясения есть не только на территории Таджикистана. Отголоски чувствовались и в Индии, и в Пакистане, и в Афганистане. 5-бальный авторшок в Нарынской области Кыргызстана пришелся на село Минкуш. За последний месяц Горную республику трясло уже более десятка раз. После Мургабского землетрясения в Кыргызстане обошлось без жертв, но в ряде жилых домов появились трещины, а некоторые находятся в аварийном состоянии. В соседнем Джунгальском районе также зафиксированы разрушения домов местных жителей. На месте работает комиссия по гражданской защите. Ей предстоит уточнить количество пришедших в негодность строений. О ситуации в Киргизии мы поговорили с начальником управления Центра кризисных ситуаций при МЧС Мухаммедом Сваровым. Это не то землетрясение, которое произошло в Таджикистане с эпицентром в озере Сарес. Значит, от того землетрясения, значит, у нас на территории республики, в принципе, разрушений, жертв нет. И буквально через 40 минут у нас произошло это землетрясение с эпицентром вот недалеко от Минкуша. Значит, ну там, в принципе, 1 дом аварийный стал, и 2 дома требуют капитального ремонта. И 17 домов, там 14 домов требуют текущего ремонта. А так все нормально. В Таджикистане местные жители, по данным портала Фараш Тиджей, сообщают, что уровень реки Бартанг, который образуется из воды, просачивающейся из трещин Саресской дамбы, значительно повысился.
Сарецкое озеро – это искусственный водоем, образовавшийся в 1911 году из-за 9-бального землетрясения. Сошедший оползень перекрыл русло реки Мургаб, из-за чего собралось озеро глубиной более 500 метров и объемом свыше 16 кубических километров. Единственный исток из этого озера – трещины в оползне дамбе. И если произойдет повторное катастрофическое землетрясение, возможен прорыв массы воды вниз по руслу Бартанга. Водяной вал способен накрыть значительные территории и населенные пункты не только Таджикистана, но и Афганистана, Узбекистана и Туркмении. Под угрозой внезапного затопления живут более 6 миллионов человек. Начало декабря в Горном Бадахшане – это уже значительные отрицательные температуры и днем, и ночью. Что сейчас происходит на месте событий? Действительно ли увеличился уровень Бартанга? Комментарий из Таджикистана. У нас тут крайне тяжелое положение. Сильный снегопад перекрыл дорогу. Никого из представителей власти и международных организаций из-за этого на месте нет. Сарецкое озеро, по нашим наблюдениям, в полном порядке. Никаких трещин не заметно. Уровень Бартанской реки уже обычный. Главная проблема в том, что люди остались в палатках при холоде. Практически у всех дома разрушены. Не хватает теплой одежды, мы нуждаемся в помощи. А теперь о других событиях Центральной Азии коротко. В настоящее время нет оснований полагать, что нынешний лидер Талибана Мулла Ахтар Мансур был убит, заявил президент Афганистана Ашраф Гани. В афганской провинции Кандагар двое служащих полиции расстреляли 12 своих сослуживцев. Атака была заранее подготовлена злоумышленниками, которые поддерживали связи с движением «Талибан». Покидая контрольный пункт после расправы над коллегами, перебежчики захватили с собой их оружие. Международный валютный фонд выделяет Кыргызстану кредитный транш в размере более чем 13 миллионов долларов. Кредит должен помочь в преодолении последствий замедления темпов экономики, снижения курсов национальных валют в регионе, спада цен на золото и сокращения денежных переводов. Сотрудников государственных организаций Туркменистана запретили покупать доллары. В офисах госучреждений руководство провело собрание, где работников предостерегли от покупки иностранной валюты. Нарушившим запрет грозит увольнение. В правительстве, очевидно, надеется, что эта мера уменьшит очереди за долларами, скапливающиеся с 3 часов ночи у банков. В туркменской тюрьме умер бывший вице-премьер правительства Юлы Курбанмурадов, который с 2005 года находился в заключении. Он был обвинен в растратах и хищениях, а также в связях со спецслужбами зарубежных стран и шпионаже. 2 года назад также в заключении в колонии строгого режима в городе Байрам-Али скончался его двоюродный брат Беглик Курбанмурадов, работавший при Сапармурате Ниязове министром связи. В 3 северных областях Казахстана введено ограничение на движение автотранспорта в связи с неблагоприятными погодными условиями, сильными метелями и почти нулевой видимостью. В Алматы пассажир выпал на проезжую часть из движущегося автобуса. Видео снял один из автомобилистов. На кадрах видно, как в момент движения автобуса по центральной полосе из салона неожиданно вываливается один из пассажиров. Автору ролика пришлось резко свернуть с проезжей части, чтобы не наехать на мужчину. Пострадавшего забрала машина скорой помощи, о его состоянии пока ничего не известно. Казахстанские министерства и ведомства из-за усиливающегося кризиса и призыва Нурсултана Назарбаева сократить траты отказываются от новогодних корпоративов. Депутат киргизского парламента Дастан Бекешев предлагает в принудительном порядке обязать кыргызстанцев покупать билеты в театр. По его словам, суть законопроекта – обязать каждого кыргызстанца при покупке алкоголя, сигарет и бензина приобретать билет в театр. Неважно, какая планируется постановка в театре, неважно, сколько времени будет длиться драма или комедия, но все билеты будут стоить одинаково. Билеты при этом будут продаваться как обязательное приложение при покупке алкоголя, сигарет или бензина. Жительница киргизского города Кетмен-Тюбе Салкын Джакшибаева спасла 14 человек, которые едва не погибли при пожаре. Проснувшись ночью, она заметила, что горит квартира соседа. Женщина разбудила всех соседей и помогла вынести их детей и документы, после чего пламя охватило все здание. Сегодня в Стамбуле состоится футбольный матч между командами Астана и Галатасарай. Турецкие и казахские клубы сыграют между собой за путевку в Лигу Европы. Оба клуба потеряли шансы на выход в плей-офф Лиги Чемпионов после матчей группового этапа. И пока одни таджикистанцы и кыргызстанцы переживают землетрясение, другие на киргизско-таджикской границе закидывают друг друга камнями. Очередной инцидент между жителями пограничных районов произошел накануне вечером. В киргизском селе Кокташ разразилась ссора между соседями, жителем этой деревни и граничащей с ним таджикским селом. На окраине киргизского села неизвестные разбили камнем фару машины, принадлежащей гражданину Таджикистана. В ответ было закидано камнями здание киргизской школы. После этого искусственный камнепад обрушился на дом
дом таджикистанца. В итоге разбиты 2 окна школы и частично повреждена крыша дома гражданина Таджикистана. Как оказалось, массовое побоище произошло на почве ссоры между соседями гражданином Киргизии и Таджикистана. К их конфликту присоединились другие сельчане. Споры переросли в потасовку. К счастью, никто не пострадал. Сейчас в районе все спокойно. Местные органы власти и милиция проводят с населением приграничных районов разъяснительную работу. Это уже далеко не первый инцидент между местными жителями приграничных районов Таджикистана, Кыргызстана и Узбекистана. Большая часть инцидентов происходит на неописанных участках границы, где дома граждан разных стран расположены в шахматном порядке. С начала этого года это уже 9-й инцидент на границе. Но, как бодро отрапортовала погранслужба Кыргызстана, по сравнению с прошлым годом число конфликтов уменьшилось в 4 раза. Беглый полковник, бывший командир ОМОНа Таджикистана Гулмурод Халимов, который дезертировал на Ближний Восток и присоединился к исламскому государству, стал инвалидом. По словам парня, который после боев в Сирии сдался властям Таджикистана, вернувшись домой, Халимов почти беспомощен и уже не нужен ИГИЛ. Слова сдавшегося боевика пересказывает в интервью Узади источник в силовых структурах Таджикистана. Очевидец сообщает, что жил с беглым полковником в одной квартире. Каждое утро его сосед рассказывал одни и те же истории про свои бывшие владения. Птицеферму и дом в Душанбе и Варзобе, машину «Мерседес» и про 2 жен. Видно было, что Халимов соскучился по всему этому, говорит очевидец. По его словам, ИГИЛ каждый месяц, так же как и другим раненым, выплачивает Халимову по $100 и иногда обеспечивает питанием. Но так как полковник на поле боя вернуться уже не сможет, то он перестал быть интересен исламскому государству. Гулмурод Халимов в июле был ранен в ходе авиаудара американских ВВС. Он получил ранение ноги и головы, что серьезно сказалось на состоянии его здоровья. Ранее он стал известен из-за внезапного перехода на сторону радикалистов и публикуемых видеопосланий. В них полковник манил молодежь прелестями жизни в исламском государстве и романтиков боев за истинную веру. С вами была новостная служба Центральноазиатского телеканала. Мы говорим то, что иные предпочитают умалчивать. До свидания.